Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотел показать еще один клинический случай. Пациент обратился к лор-врачу по поводу храпа. После проведения ряда оперативных вмешательств храп не исчез, после чего ему было рекомендовано обращение к врачу-сомнологу. После проведения кардиореспираторного мониторинга мы видим задержки дыхания, вторичный осложненный храп. Вот он, вторичный осложненный храп. Дело в том, что вторичный осложненный храп не лечится хирургическим путем, и поэтому до того, как вы решитесь на оперативное вмешательство, обратитесь к врачу-сомнологу для проведения кардиореспираторного мониторинга, чтобы определить, первичный у вас храп или вторичный. Всем пока, добрых снов!